уже проложены бордюры, то есть подготовительная работа по основной укладке тротуара проведена. И работа после прямого эфира. Расскажем, какие еще удалось рассмотреть обращения по диалогу с народом. Почести у трапа. Наш земляк Дмитрий Костой выиграл чемпионат Европы среди юношей по кикбоксингу. Все. Отлично, 0,05. Дышите, не дышите. Сознательность прежде всего. Как трезвый ум поможет избежать штрафов. Рейд ГИБДД в Малгобеке. Дух, есть дух, или значит результат. Остальное все исправимо. Чисто спортивный интерес, финансы и победы, здоровая взаимосвязь между амбициями и поддержкой озвучили на пресс-конференции. Византийские мечи, мечи аланского периода, височные подвески, разновидности топоров. Чем бы еще удивить московских ценителей древности, решают сотрудники Музея краеведения и упаковывают экспонаты к выставке в Кремле. Добрый вечер, это новости 24. Сразу несколько обращений от жителей Сунжинского района рассмотрено в рамках программы «Диалог с народом». Все вопросы сводились к благоустройству родных мест. В селении Нестеровское вдоль дороги, ведущей к школе, уже прокладывают тротуар. Для местной футбольной команды реконструируют стадион. Спортплощадка появится и в селении Троицкое, там же организуют парковку. Обо всем по порядку. Амина Бокова. Рискуя жизнью, каждый день учащиеся 4-й школы селения Нестеровское спешат на уроки и обратно домой. Ведь дорога, ведущая от школы, не оборудована тротуарами, и детям приходится идти вдоль проезжей части. Непредвиденный случай может произойти в любой момент, тем более, что прецедент уже был, вспоминают школьники. Здесь один мальчик маленький был, а его чуть не сбили. Раньше было, в прошлом году. Иногда меня мама провожает, говорит, будь осторожнее, машины на дороге, не подходи ближе. Бывает страшно, когда машины вот так, я вот так иду по трассе, и машина прям рядом вот так едет, и мне бывает страшно. Школа построена совсем недавно. Рядом располагается детский сад и строятся многоквартирные дома. О необходимости оборудовать тротуарную дорожку на улице Мира первыми заговорили местные жители. Не дожидаясь действий администрации села, они обратились к главе республики. В эфире программы «Диалог с народом». Уже на следующий день здесь начали прокладывать тротуар. Практически на всем промежутке уже проложены бордюры, то есть подготовительная работа по основной укладке тротуара проведена, и мы планируем, что в ближайшее время, буквально в течение 10 дней, закончить полностью все строительные работы по укладке покрытия тротуара. На этом обращения от жителей села к главе региона не закончились. Особого внимания заслужило поле, на котором тренируется местный футбольный клуб «Аса». Жители давно обращались с просьбой построить на этом месте стадион. Просьба сельчан была услышана, и совсем скоро здесь появятся все условия для тренировок не только футбольного клуба, но и для занятий волейболом и баскетболом. К концу года объект планируют сдать в эксплуатацию. Здесь будут сделаны подготовительные работы и устроено искусственное покрытие для игры в футбол. Футбольное поле будет вот на этом месте. С той стороны, вот там, где площадка, вот эта вот незанятая площадка, там будет трибуны, небольшая часть трибун. Будет специальное ограждение, сеточное ограждение евростандарта. Освещение. Можно будет играть и в вечернее время. Тут можно проводить время, свободное время для молодежи, для взрослых людей. Профессиональная площадка для занятия спортом появится и в сельском поселении Троицкое. Жители села ждали этого почти 40 лет. Мы начали ремонт, сделали забор, заложили гравер здесь. И в дальнейшем хотим тоже сделать ворота переносные, скамейки, освещение здесь собираемся делать. И я думаю, надеюсь, что в течение месяца мы это все решим вопрос.
А для максимального удобства местных жителей здесь же возле стадиона раскинется парковка. Амина Бокова, Адам Далаков, Новости 24. Благоустройство улиц региона и знаковых мест массового отдыха способствует и реализация программы партии «Единая Россия». Реализация приоритетного федерального проекта формирования комфортной городской среды началась в 2017 и рассчитана на 4 года. Так, в селении Яндари привели в порядок родник. Это часто посещаемое жителями место, однако состояние территории вокруг источника было, прямо скажем, неважным. Результат проделанной работы проверил председатель Народного собрания. Репортаж Залины Могушковой. Этот родник еще не раз утолит жажду путников чистой холодной водой. Теперь возле центральной мечети в Яндаре можно комфортно набрать воды. Здесь практически завершены строительные работы по благоустройству территории родника. Установлена крыша в случае непогоды, лавочки для отдыха. В скором времени здесь появится и парковочная стоянка. Все строительные хлопоты завершатся через пару недель. Качество проведенной работы оценил председатель Народного собрания. Большая часть работы уже проведена. Значит, будет облагоустроена прилегающая территория. Значит, вокруг будет положена и плитка будет. Ну, некоторые недоделки остались. Здесь у нас мы сделали небольшое замечание, это по поводу поручня. Подрядчик Ильямхан согласился, чтобы в зимний период будет скользко, чтобы люди могли держаться поручня, спуститься к роднику. Родник благоустроен по партийному проекту «Единая Россия. Городская среда». Он направлен на поэтапное благоустройство дворовых территорий и знаковых мест массового отдыха в городах и селах. В проекте основной приоритет отдается обращениям самих жителей. Если в данном сельском поселении мы благоустраиваем родник, то, например, в городе Малгобек, который также попал в реализацию данного проекта, прокладываются аллеи. Допустим, в Сунжинском районе, в городе Сунжи уже построена аллея, и уже она функционирует в рамках данного федерального проекта. То есть здесь не было какого-то типового вида работ, что выполняется вот только одно. Здесь жители сами выбирали и осуществляли непосредственно выбор тех работ, которые они хотели бы увидеть непосредственно на тех местах, где они живут. Кроме того, в селе скоро начнется благоустройство еще одного родника. Он расположен в 2-3 километрах от Яндари при выезде в сторону Сурхахи. Здесь пока еще ничего нет, однако проект готов, закуплены стройматериалы. Работа должна начаться со дня на день. Благоустройство этого родника осуществляется по программе Минсельхоза, где 30% средств выделяются государством. Остальные 70% взяли на себя инвесторы. Ну, вот это будет оттуда, вот эта площадка, мост у Хадайдалари, я поэтому сюда переехал. А так там есть площадка, а вот здесь мост. В местной администрации уверяют, качество воды ежегодно подтверждается результатами анализов. Инициаторы благоустройства родника планируют восстановить не только источник воды, но и возродить одну из ингушских традиций. Со всей республики здесь приезжают люди, вот, как мы видим, природа здесь очень красивая. Вода, как мы говорим, хорошая вода. Тут и так приезжают. Ну, у нас планы такие были, у нас есть вот по-ингушски, это носкал хаддуахкана. Вот такие места, вот тут на природу привозить, тут устраивать эти танцы, как мы обычно, как любим. Вот это. Тут площадка есть, все условия есть. Я думаю, что вот это место здесь, людям понравится это место и будут сюда возить своих невест. Восстановление и благоустройство родников в год экологии как никогда актуально. Это еще один шаг в деле сохранения и поддержания экологии родного края. Залина Могушкова, Майрбек Миржоев, Новости 24. По той же программе, но уже в Малгобеке, благоустраивают дворы многоквартирных жилых домов по улице Нуродилова. Там обустроят спортплощадки, воркаут-площадки, зоны отдыха, цветники. Все пожелания местных жителей обсудили еще в апреле. Действовали по списку. Работы завершены уже на 80%. Репортаж Лейлы Гайсановой. В этом дворе проводят время жители сразу нескольких многоквартирных домов улицы Нуродилова. Как только узнали, что им повезло и двор благоустроят, люди сразу провели собрание и обсудили с подрядчиком, как должна выглядеть придворовая территория.
Жильцы домов при строительстве объектов ведут контроль за качеством проводимых работ, активно участвуют в реализации проекта и вносят свои предложения и рекомендации. Качество специалиста, хамухое качество, мышти качество, дикти, хостия, хозбоху бябадря, асфальт обложбах. Проект благоустройства дома с жильцами обсудили заранее. Еще в апреле знали, что очень скоро их двор станет примером для всего города. Поставили известность людей, уведомили людей, что будут проводить сходы собрания, на которых люди в соответствии с этой программой смогут реализовать свои предложения по благоустройству территории. Своеобразный топ-лист пожеланий жителей не скуден, но на первом месте самое необходимое – асфальт под ногами и мечта автомобилистов – удобная парковка. Молодежь тоже высказала свои пожелания. Их мнение также учитывали при составлении сметы. Нам обещали тут поставить детские тренажерные площадки, и детские площадки, и футбольную, волейбольную поле, и воркаут площадку. И мы от лица молодежи я выражаю огромное спасибо, благодарность всем, кто принимает в этом участие. Самые маленькие не меньше взрослых рады происходящим во дворе переменам. И сразу после окончания занятий в школе они смогут провести время на игровых площадках. Когда нам построят новые площадки, мы будем с друзьями выходить и играть. Сейчас работы завершены на 80%. Проложена тротуарная плитка, заканчивают прокладку асфальта, установлены бордюры. Кроме того, подрядчик обещал жителям реконструкцию лестниц, ведущих в подвальное помещение, хотя в смету это не входит. В этом году только в Малгобеке решат проблемы 14 домов и 3 общественных территорий, на благоустройство которых выделено около 60 миллионов рублей. 57 миллионов денег на обустройство города и 4 миллиона рублей на обустройство городского парка. Но в данном случае вы видите, что какие разительные перемены произошли. Все здесь было согласовано с общественностью этих домов, по желанию граждан, что они хотели видеть, то и строители воспроизвели. За счет федеральных и республиканских средств Ингушетии в этом году благоустроят десятки многоквартирных домов, парков и скверов. Работа ведется в плановом порядке, учитывая все условия для комфортного проживания жителей. После того, как люди начали видеть результаты работ, интерес к проекту повысился, и многие начали задавать вопрос, как можно принять в нем участие. Лейла Гайсанова, Аслан Героев, Новости 24. В Сунже запустили школу адатов, где можно будет получить знания о культуре и обычаях своего народа. Помещение выделено в здании Дома культуры. Инициаторы этого необычного проекта украсили класс в национальном стиле. На официальном открытии присутствовали старейшины, ингушские писатели, общественники. Репортаж Марины Муталиевой. Школа адатов – это прежде всего школа жизни. Здесь вас не научат грамматике и математике, но помогут сориентироваться в мире древних обычаев и традиций ингушей. Это своего рода образовательный проект в сфере воспитания подрастающего поколения. Такое важное дело доверили мудрым и опытным наставникам. У Рамзана Хашигульгова сегодня первый урок. Никаких конспектов, никакой домашней работы. Обучение в форме диалога. Особенно впечатлил школьника необычный учебный класс. Культура и религия, этикет, традиционное гостеприимство ингушей, почтительное отношение к старшим – все это темы лекций 13-недельного курса. В учебной программе отвели место и героической истории наших предков. На примерах достойнейших представителей ингушской земли ребятам расскажут о том, что такое смелость, отвага, честь, взаимоуважение и добрососедство. Буквально на следующей неделе, в четверг, мы начнем уже проводить непосредственно лекции. Лекции у нас рассчитаны на 3 месяца.
еженедельно, каждый четверг, 3 часа дня, здесь будут обучаться 15 молодых людей, ребят, это подростки из школ города Сунжи. От каждой школы мы отобрали по 2 человека. Вот. Эти ребята пройдут 3-месячный курс обучения. Дальше, по окончанию этого курса, мы уже будем проводить аналитику того, как прошло обучение, как ребята приняли эти знания, чего не хватало, что нужно добавить или убрать. И с учетом этого будем уже дальше работать. Но, конечно, мы планируем, что эта школа станет ежегодным, регулярным, постоянным образовательным проектом Сунжского муниципального района. Дизайн этого помещения полностью погружает в атмосферу древнего быта ингушей. Каждый предмет здесь имеет особое значение. К примеру, тема одной из лекций – оружие наших предков. Для более наглядной демонстрации здесь представлены вот эти экспонаты. Пройти весь курс пока смогут только мальчики, а в скором времени планируют составить программу и для девочек. Здесь, безусловно, помимо светского этикета, уделят внимание и религиозному воспитанию молодежи. Лектором в этой области выступит всеми уважаемый богослов Магомед Зугаев. Идея создания образовательного учреждения с уклоном на традиционные устои притягивает все больше внимания со стороны общественности. Проект будет поддержан. Марина Муталиева, Майрбек Миржоев, Новости 24. Сегодня исполняется 131 год со дня смерти религиозного деятеля Баматгирея Хаджи Митаева. Родился богослов в простой семье. Его неординарные способности проявлялись еще в детстве. Всю свою жизнь он всецело посвятил служению Бога. Проповедуя ислам в конце 80-х годов XIX века, число его сторонников значительно возросло, благодаря чему он стал основоположником нового вирда. Стремительное развитие ислама и число мюридов не могло остаться незамеченным царскими властями. В 1912 году его сослали в Калугу, а спустя 2 года в возрасте 106 лет Баматгирей Хаджи не стало. На месте, где похоронен богослов, по просьбе его сына Али построен зиярат. Этот человек был неординарный, высокой стойкости духа, был для многих примером того времени. Это было сложное время для наших народов. В это время, значит, по надуманным предлогам царская власть старалась изолировать духовных лидеров Ингушетии и Чечни. И не явились исключением и Баматгирей Хаджи. Сотрудники ГИБДД провели ночной рейд в Малгобеке. В фокусе внимания оказались водители в нетрезвом состоянии. Такое нарушение нередко становится причиной серьезных дорожно-транспортных происшествий. Одна из главных бед дорог города воинской славы – это нетрезвые водители. Несмотря на все принимаемые меры, пока меньше нарушителей не становится, особенно в выходные дни. Сотрудники ГИБДД выходят на патрулирование дорог после 9 вечера. Именно к этому времени наблюдается высокий процент нарушений. Все. Отлично, 0,05. 0,05. Допускается 0,16. Согласно закону, административная ответственность за вождение в нетрезвом состоянии грозит, если в крови водителя обнаружено 0,16 мл спирта на 1 литр выдыхаемого воздуха. Теоретически этот водитель считается трезвым, и административная кара ему не грозит. А алкотестер за несколько секунд определяет состояние автолюбителя. Хотя чаще всего и без медицинского освидетельствования понятно, что человек с собой-то управлять не в состоянии, что уж говорить о транспорте. В ходе данного мероприятия сотрудниками госавтоинспекции выявлено 5 фактов управления транспортным состоянием алкогольного опьянения. Данное мероприятие будет продолжаться по всей нашей республике. Основные причины дорожно-транспортных происшествий являются выезд на полосу встречного движения, повышенной установленной скорости и управление транспортным состоянием алкогольного опьянения. Остановив одного нетрезвого водителя, инспектор предотвращает минимум 1 потенциальную аварию. В разных странах установлен свой допустимый уровень алкоголя в крови для управления автомобилем. А тем временем МВД России готовит законопроект, который позволит увеличить возможную концентрацию алкоголя в крови водителя до 0,3 грамма. Мария Мюстоева, Зарема Евлоева, Магомед Асканов, Новости 24. Наш земляк Дмитрий Костоев выиграл чемпионат Европы среди юношей по кикбоксингу. Соревнования проходили в македонском городе Скопье. Ингушский кикбоксер выступал в весовой категории до 81 килограмма. В рамках чемпионата он провел 4 боя, раз за разом одерживая убедительную победу в каждом из них. В аэропорту чемпиона встретили родственники. Готовиться для этого в Македонии, Европе, уже на Европу. В Москве готовиться для этого, сборы пройти, да, в Македонию выехать, да, ебой, я.
полуфинальный бой поляк игр. Халаерса в финале турки с собой. Нормальный бой, халерса бой, но уже продышаться для нормальный бой раз. Аграрии республики готовятся к осенне-посевной кампании. Работы начнутся 15 сентября и продолжатся вплоть до середины октября. Механизаторы в хозяйствах приводят в порядок технику, ну а коллектив ГУПа Нестеровская на правах самых опытных решили опередить своих коллег и уже начали работу. Кстати, ГУП на 70% обеспечивает семенами остальные хозяйства республики. Репортаж Заремы Ивлоевой. Погода в этом году аграриев не балует. Сначала засушливое лето, а теперь вполне вероятно, что и осень будет недостаточно дождливой. Но несмотря на это, ГУП Нестеровская наращивает площади под посев озимых. В этом году она составит 1800 гектаров. Как правило, каждый клочок земли перед посевом тщательно подготавливается с помощью дискования. Мы его в этом году начали где-то 10 числа. На данный период мы посеяли где-то 164 гектара. В общей сложности нам предстоит посеять ячменя 400 гектаров. Озимый клин у нас составляет 1800 гектаров, из них озимый рапс – это 500 гектаров. Для хорошего урожая озимых необходима не только хорошая почва, но и качественные семена. Пшеница в ГУПе отборная, с помощью специальных реагентов защищенная от плесени и вредителей. Зерно для посева везут на поля прямо со склада и аккуратно загружают в сеялки. В каждую такую машину помещается более 750 килограмм зерна. Загрузив одну партию, аграрии могут засеять более 4 гектаров земли. Семена ежегодно обновляются. Мы сейчас завезли их с Краснодарского научно-исследовательского института масличных культур имени Пустовой-то на 500 гектаров. С Краснодарским научно-исследовательским институтом, значит, тоже у нас есть договоренность по озимому клину, да, вот по озимым семенам озимых культур. Сейчас мы заказали, проплатили уже. И вот буквально на днях они должны прибыть. То есть семена высоких репродукций. Мы получаем оригинальные семена, здесь вот их размножаем. Всего на площади в 4500 гектаров аграрии выращивают овес, горчицу, рапс, пшеницу и кукурузу. Хозяйство ежегодно получает 3-4 тысячи тонн озимых культур высшей репродукции. Таким образом, на 70% обеспечивая семенами остальные хозяйства республики. Официальный старт посева озимых культур задан на 15 сентября, поэтому остальные ГУПы только готовятся к предстоящим работам. Минсельхоз Ингушетии тщательно отслеживает подготовку к посевной. Также у нас семена готовятся и готовы в ГУПе Асканова, поэтому с семенами проблем в республике у нас нету. Точно так же, как и нету проблем с горюче-смазочными материалами, нету проблем с техникой, поэтому мы вот в ближайшие дни начнем массовый сев под урожай 2018 года. Предстоящий месяц обещает быть тяжелым и насыщенным для аграриев. Посев озимых должен быть завершен до 15 октября. Зарема Ивлоева, Магомед Асканов, Хаваш Гойгов. Новости 24. Вопросы по профилактике экстремизма и терроризма обсудили на совещании в Малгобекской районной администрации. На встречу пригласили местных жителей, тренеров спортивных секций. Богословы своей целью ставили донести до молодежи истинные ценности ислама. Они призвали присутствующих не искать поводов для разногласий и следовать примеру пророка Мухаммада, да благословит его Всевышний приветствует. Он был скромным, воспитанным и благородным человеком и проповедовал, что никто, кроме Всевышнего, не вправе судить о степени религиозности человека. А джихад описан в истории не что иное, как самооборона. Богословы также упомянули об уважении к родителям, объясняя, даже если они не мусульмане, ребенок не вправе даже повышать голос на них. Ислам порицает насилие в любом его проявлении. У нас есть имамы, обращайтесь по этому поводу. Если вам кто-то что-то сказал, пойдите с ним посоветуйтесь, поговорите, он вам лучше объяснит. Испокон веков мы делали, испокон веков человека мы, когда хоронили, зикр делали, молд делали, читали. Ребенок сегодня есть ребенок, а сегодня, если мы не будем поправлять старшие, кто их будет поправлять? Если мы самотеками оставим этих детей, будущего у нас не будет. Идеология терроризма – глобальная проблема 21 века. В последнее время в СМИ, в интернете активно распространяется информация экстремистского характера, которая негативно влияет на подрастающего поколения. К сожалению, приходится констатировать, что экстремистские сайты здесь преуспели.
Поэтому мы сегодня пригласили сюда представителей духовенства района, потому что именно они смогут донести до молодых людей истинную ценность ислама. Сегодня на встрече мы пригласили тренерский и преподавательский состав района, деятельность, которая имеет важное значение в деле духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения. Что вдохновляет на победы ингушских спортсменов? Обсудить успехи и поговорить о проблемных моментах собрались на пресс-конференции во Дворце спорта «Магаз». На вопросы региональных журналистов ответили представители спортивных федераций, Минспорта и непосредственно сами триумфаторы. Все подробности у Тамерлана Хамхоева. Дзюдо, борьба, армрестлинг, пауэрлифтинг и, разумеется, ММА. Спорт в нашем регионе за последние годы вышел на принципиально новый уровень. Это говорит не только о том, что подрастает сильное спортивное поколение, но и что работа с молодежью-тренерами ведется солидная. Обсудить успехи наших ребят на прошедших всероссийских и международных соревнованиях во Дворце спорта собралось немало людей. Начинают пресс-конференцию с дзюдо. Сразу 5 ингушей участвовали на прошедшем чемпионате мира в Будапеште. Самого высокого результата добился Хасан Халмурзаев. Однако одно присутствие на чемпионате говорит об очень высоком уровне ингушских дзюдоистов. По какой причине Китай неудачно выступил, но, насколько я знаю, по статистике, и не раз сборная России говорили, олимпийские чемпионы, которые выиграли Олимпиаду, первые 2 года они вообще никаких результатов не показывали. И как бы Хасан получается исключение. Это не то, что я как бы оправдываюсь, говорю. От дзюдо к силовым видам спорта. Пауэрлифтинг в Ингушетии также пользуется популярностью. Поднятие тяжестей, работа с большими весами – все это у ингушей всегда было в почете. Теперь, когда за это можно еще и завоевывать награды, мотивация у ингушских богатырей прибавилась, и результаты уже вдохновляют. Наша федерация попадает в десятку лучших команд России по пауэрлифтингу. В общем, участвовали наши ребята, вот одни из ребят это Зелимхан Джуджоев, мастер спорта по пауэрлифтингу, занял первые места. Гапур Музабекова, Магомед Амирханов. Стимул есть, желание зашкаливает. Физически наши ребята в числе первых в мире. Другое дело, когда не хватает средств на полноценные сборы. Эту проблему на встрече озвучивает одна за другой каждая из спортивных федераций республики. Поддержал тему и еще один наш прославленный земляк, Калой Картоев, который уверен, что результаты ингушских спортсменов не заставят себя долго ждать, если будет хорошая база при подготовке. Любой вид спорта, будь то олимпийский вид, будь то не олимпийский, если его не поддерживает какой-то спонсор или нету какого-то бюджета, дальше своего региона у них результата не будет. Что касается греко-римской борьбы, на чемпионате мира Муса Евлоев сумел завоевать серебро, уступив лишь 2 балла действующему олимпийскому чемпиону. Но судя по тому, как Муса обыгрывал соперников, ни у кого не было и сомнения, что наш земляк завоюет золото. Однако из-за одной досадной ошибки пальма первенства была упущена. Еще одно серебро на первенстве мира среди юношей в Греции завоевал Мухаммед Евлоев. Сборную страны на соревнованиях представлял и Бейсер Евлоев, еще один наш земляк. Такого высокого результата добиться ему не удалось. Однако у ребят все еще впереди, уверяет тренер. Потенциал есть, остается его развить путем усердных тренировок. Ну, в истории не было у нас, что двое из ингушетий поехали на первенство мира. Юлой Мамонт стал вторым, но другой Байсат проиграл, к сожалению. Но ничего, без проигрыша выигрыша не бывает. Через это проходили. Здесь еще злее должен быть, еще злее попут за Лэндами. Главный дух. Есть дух, или значит результат. Остальное все исправимо. Прием можно наработать, все можно наработать. А вот этот дух, человеческий дух, борцовский дух, если этого не будет, борец колхоза. Еще одна федерация, которая надеется на финансовую поддержку – армрестлинг. Этот вид спорта в регионе славят несколько ребят, которые могут отлично показать себя на чемпионате Европы и мира. Золото и серебро чемпионата мира в 2016 году в копилке региона уже есть. Еще более высокие результаты тоже не за горами при поддержке спонсоров, уверены в федерации. Слово взяли и представители Минспорта. Магомед Мургустов отметил, что задачи с нехваткой средств решаются постепенно. Конечно, проблема не решится за один день, но работа в этом направлении не стоит на месте. Мы над этой частью боремся. Мы просто на месте не сидим, чтобы все знали. И многие тренера об этом знают. Ежедневно проводится это мероприятие. Стараемся выйти на любовь. Характер игры в первую очередь. Финансовые возможности. Ну и то я перспектива будет, да, мы не будем забывать спортсменов. Благодаря спортсменам, благодаря вот этим ребятам, а нашей республике уже знают.
Для поддержки спорта необходимо привлекать инвесторов и бизнесменов, которые будут заинтересованы в развитии этого направления, отметила зампред правительства республики. Речь идет о наших земляках, которые могли бы профинансировать тот или иной вид. Обидно было, когда я увидела отчет фонда наших братьев-соседей, скажем так, да, когда стабильно каждый месяц наши русские бизнесмены, которые могли бы весь спорт и даже взять в свой бюджет финансирования, да, оказывают помощь. То есть каждый месяц стабильно. Это очень обидно, но все-таки у нас тоже есть свои герои. Это Красивый Александр, другой Александр, Далсан, Луца, на самом деле, очень огромная помощь. Подводя итоги встречи, участники отметили, проблемные вопросы, озвученные здесь, можно будет решить постепенно при грамотном подходе всех ответственных структур. Тамерлан Хамхоев, Адам Долгиев, Новости 24. Республиканский турнир по грэпплингу пройдет в селении Яндере с 15 по 16 сентября. Соревнования посвящены памяти погибших сотрудников полиции при исполнении. Участников примут бойцовский клуб «Эскар» и «Фок-чемпион». Схватки будут проходить в зависимости от возрастных и весовых категорий. 15 числа пройдет взвешивание спортсменов, после чего стартует соревновательная часть. Для победителей и призеров будут предусмотрены денежные призы. А соревноваться участники будут в 7 номинациях: за лучшую технику, лучший болевой, лучший удушающий и приз 2 участникам самой зрелищной схватки турнира. В Ингушском краеведческом музее проводят последние сборы к выставке в Кремле, которая, кстати, пройдет 23 сентября. Будут выставлены более сотни экспонатов. Практически все они уже упакованы и готовятся к отправке. О том, чем будут удивлять посетителей, расскажет Мака Килиматова. Древнейшие предметы истории и культуры региона эпохи бронзы, раннего и позднего средневековья, вплоть до начала 20 века. Все великолепие национального исторического наследия скоро представят в Москве. Экспонаты готовят к отправке в Кремлевский дворец. Каждый гость сможет в полной мере насладиться богатством, которое будет представлено на выставке, познакомиться с особенностями быта, традиций и менталитета ингушей. Это оружие, начиная с эпохи бронзы, византийские мечи, мечи аланского периода, височные подвески, разновидности топоров, например, начиная с каменного века, бронзовые топоры эпохи бронзы и уже боевые топорики аланского периода. Каждый экспонат уникален, и отношение к нему работников музея самое трепетное. Наверное, поэтому упаковка предметов перед отправкой занимает столько времени. Предметы аккуратно заворачивают, чтобы не повредить при перевозке. Для этого нужны специальные ящики, для этого нужен специально упаковочный материал, потому что мы вывозим и картины наших художников. Тоже нужно, чтобы в дороге они в целости и сохранности пришли к месту назначения и вернулись в стену музея в первозданном виде. Реализуя идею межмузейного проекта, в Кремле поставили цель пробудить интерес к истории народов, раскрыть основные этапы становления и развития их с древнейших времен до современности, привлечение внимания общественности и специалистов. Это исключительно важно для всего нашего народа, для наших предков, которые гордились бы сегодняшним днем нашей республики, для наших потомков, для культуры России. Уже 23 сентября экспонаты представят гостям и жителям столицы. А следом в рамках 25-летия республики выставка намечается в Бельгии и во Владикавказе. Мака Килиматова, Гапурчих, Киев. Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.